Константин Симонов, «Родина». Коса из трех великих океанов, она лежит, раскинув города, покрыта сеткою меридианов, непобедима, широка, горда. Но в час, когда последняя граната уже занесена в твоей руке, и в краткий миг припомнить сразу надо все, что у нас осталось вдалеке. Ты вспоминаешь не страну большую, какую ты изъездил и узнал, ты вспоминаешь родину такую, какой ее ты в детстве увидал. Клочок земли, припавший к трем березам, далекую дорогу за леском, речонку со скрипучим перевозом, песчаный берег с низким овняком. Вот где нам посчастливилось родиться, где на всю жизнь до смерти мы нашли ту горсть земли, которая годится, что видение приметы всей земли. Да, можно выжить в зной, в грозу, в морозы, да, можно голодать и холодать, идти на смерть. Но эти три березы при жизни никому